Всем привет, с вами Геймер, и сегодня мы будем играть в игру Prepare for Impact. Может быть, неправильно прочитал, но игра про крушение самолета. Мы должны выжить, я так понимаю, если самолет упадет или что-то с ним случится. Так, давайте начнем. Первый уровень. Загрузочка. Так, идти нам надо. А побыстрее нельзя? Угу. Добро пожаловать. Нам говорят. У нас багаж. Так, нам надо положить багаж. Так. Залезай. Давайте, залезаем. Так, садиться. Пристегнуть ремни. И мы можем смотреть в окошко. Первый уровень мы прошли уже. Так, второй. Загружает. Мы же сидели вон там. Ладно. И самолет был другой. Так. Давайте приступим. Простите, я его не смогу это перевести. Но вроде так, я понимаю. Так, что-то все вот так вот сделали, пригнулись. Мы приближаемся к земле. Я это вижу, что мы сели или что? Так. Все прижимаются. Вот. Теперь мы сели. Так, стоим. Надо расстегнуться. Так. Сюда идут. Здесь закрыто. Сюда побежали. Давай, чувак, беги быстрее. Бегите. Давайте, бегите быстрее. Давайте. Ползем. Бежим. Давай, чувак, беги быстрей. Давай. Так. Так, ну куда надо? Куда нам надо? Сюда или... Вот. Бежим. Давай, прыгай. Покатились с горочки. Бежим. Так, бежим. Что там с самолетом? Го, у нас самолет. Так, давайте бежим. Все? Мы спаслись? Надеюсь, да. Так. Мы, походу, спаслись. Давайте следующий уровень. Это 3-й уровень уже. Мы, судя по названию, будем сажаться в воду. Так,
Давайте прямо на том месте, на котором мы были. Около окошечка. Пролетаем над полями какими-то. Так, пристегнемся. У нас взорвался двигатель. У нас двигатель горит. Проблема в двигателе. Не забываем поглядывать на пассажира одного, соседа нашего и других пассажиров. Мы упали вертикально, летели и упали вертикально, чисто вниз. Давай. Сюда можно? Закрыто. Давайте, давайте, быстрее. Бежим. Давайте. Вылезайте на крыло. Чувак, давай. Давайте сюда. Давайте я к вам хочу. Все, мы спаслись. Так, давайте дальше. Еще один уровень пройдем. Столкновение самолетов. Так. Похож на Boeing 767 из салона. Почему самолета колеса в земле? Давайте пристегнемся. Мой сосед тоже пристегнулся. Так. Сейчас будем взлетать. Самолет едет. Пилот, ты что не видишь? Самолет едет. Сейчас столкновение. Хорошо трясет. Давай сваливаем. Салон горит, беги! Беги! Нет, я туда не хочу бежать. Там салон горит. Сюда бежим. Давайте, бежим! Так, пригнуться. Бежим. Тут нельзя. Почему?
Давай, быстрее, иди, ты что ты встал? Ну зачем тебе багаж, беги. Покатились. Юху, с горочки. Бежим. Нет, шасси. Что все кричат? Конечно, все кричат, потому что самолет-то взорвался. Так, первое место. Так, давайте следующий уровень. Сколько тут вообще уровней? Снизу-то они показываются. Ну, мы за эту серию пройдем всю игру. Это я вам обещаю. Я не туда же? Airbus A320 у нас будет. Здорово, сосед. Здорово. Здорово. Ой, у нас стеклышко треснуло. Маску одевай. Так, пристегнись на всякий случай. Сидим с маской. Одел маску. Молодец. Так. Ай. Блин, мы не прошли эту игру. Надо было присесть. Давайте сейчас заново. Все, присели. Сейчас. Бум. Так. Мне показалось, что у нас салон треснул. Так. Давай. Застегивайся, вставай. Беги. Беги, надо присесть. Чтобы дымом не дышать. Точно сюда. Нет, не сюда. Горим. Со второго раза тоже не прошли. Так. Ой, нет, не встать, сесть. Так, куда? Туда. Пошлите. Тут есть. Тут выходу есть. Сейчас. Так, где? Так, давай быстро. Ползи. Открывай дверь. Нет, тут огонь. А где можно выйти-то? Нельзя. Не открытые. Где можно? Тут закрытый. Вот здесь вот. Там ничего нет уж. Тут же ничего нету. Давай, бежим. Так. Ого, у нас самолетик. Вот здесь. Бежим с самолета. Прыгаем. Юху, покатились. Так, бежим. Так. Давайте следующий уровень. Давайте не будем проходить тест какой-то. Так, давайте. Это у нас не знаю, как правильно это прочитать, но какой-то Embraer 145. Так, пристегнись. Один самолет взлетел, сейчас мы будем взлетать. Или там еще кто-нибудь опять въедет в нас.
Сосед, здорово. Здорово, сосед. Да, правильно, пристегнись. То упадешь. Так, поехали. Так. Набираем скорость. И давай на взлет. Ой, что у нас случилось? Что затрясло? Пилот, тормози! Тормози. Так, подстегиваемся. Бежим, сосед, беги. Беги, сосед, беги. Давай. Так, побежали. Давайте, бегите. Не надо. Сейчас, подождите-ка. На паузу поставлю. Так. Простите, тут у меня дверь открылась. Кот, наверное, подбежал. Не надо багаж. Беги. Давай. Да ты-то встал, давай, беги. Не надо багаж. Почему вы все хотите багаж забрать? Беги. Да, уже поняли, что надо выходить. Да. Ну, давай, прыгай. Почему у нас самолет-то загорелся? Бежим! Бежим быстрее! Так, давайте дальше. Так. Давайте. Сейчас да пройдем эту игру до конца. Надеюсь. Так, пристегнись. Самолетик небольшой. Так, одень маску. Так. Что делать? Вроде пока все сидят ровно. Уже никого не видно. Лица-то точно. Приземляемся, почти сели. Сейчас надо будет присесть. Я лучше присяду. Или не надо? Все сидят. Так, бежим. Давай, расстегивай. Бежим. На крылья. Давай. Давай, перебирайся. На выход. Блин, надо было спрыгнуть. Ладно, сейчас. Давай, прыгай. Теперь я. Давай. Давай, бежим. Что на самолете случилось? А, просто что-то внутри загорелось. Я думала, снаружи. Можно пожарную машину?
взять? Нельзя. Жалко. Что, не прошел? Вроде прошел. Так, давайте эту и еще одну игру. Последнюю миссию. И все. Будет конец видео. Пристегнусь. Давай. Come here, use this exit. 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 Come here. Так я шестигнулся. Come here, use this exit. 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 Ну, это как-то было очень легко. Так, все, мы прошли. Ну, этот мы прошли. Он повторяется. Есть выход на... просто выход. На обычную землю. С шасси он типа сел и все. И на воду, вот как мы сейчас прошли. И еще куда-то после плохой посадки. Так что мы прошли всю эту игру. И всем удачи, всем пока-пока. С вами был Геймер. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки.